Здорово, народ. Это опять Саня Черкасов. Я сегодня в офигенных шмотках. И мы сегодня тусим на дачке у Михи Резлера. Субботка в районе нуля. Хорошая погодка. Мы загружаем в тачку всякое говно, чтобы поехать и приготовить в лесу модную поляночку, чтобы вечером там сидеть, тусить и кайфовать. Сейчас немножечко покажу вам, что это за дачка и кто чем занимается, кто вообще здесь на районе. Чисто деревня стайл, никого нет, собачка лает. Киса, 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 иди сюда. Лёша, как же туха? Йо-йо-йо, все гуд. Че ты тут? Резать русских будешь? Конечно, хуй. Пойдем в дом. Посмотрим, что там интересного и кто там сладко разлагается. Йоу. Что там? Еда, не еда? Да. Но пацанчик Петя. А, у тебя фронтальный еще есть экран. Нихера себе. Вот это да, вот это чудо, я вижу себя. Не быть тоже. Вот так вот тут у нас все теперь красивенько. Тепло, батареи. Не нужно топить камин, только если хочешь атмосферочки немножко пацанской. Молоток. Не знаю. Ты брал? А вот и наш лагерек, а вот и наш Леха. Молоток я не брал. Зачем вам молоток? У нас есть Леха. Так, у нас тут пилы, дерево для обнимашек. И главная тема — это лежанка. Забираешься под нее с тремя девчонками и ничего не происходит, потому что ты девственник и пиздарат. Это ты троетошник? Троетошие, да. Пойдем поработаем на благо нации. Пробираемся с Михой по модному лесочку до модной поляночки. Может быть, мы там сегодня тоже потусим, фейерверки постреляем. А они у нас есть. Вон там Миха упёхивает вдаль. Погодка топчик. Вообще. Чё? О, тут мох. Там мох. Нормально. Сейчас разложимся. Ну чё, мы нашли модную поляночку. Прошлись, конечно, жестко не туда 50 раз, но сам факт, вот она. Тут такое, как вече какое-то. Вече. Сюда друидов в пачку. И будет зашибись. Мне нравятся эти бревна, они издали как будто как круг образуют. Так Вова стоит тут, блядь, как этот. Ага, знаки. Да. Мистическое местечко. Ну да, типа того. Вон, смотри, как это. Наш работник месяца. Алексей. Когда он работает, он тихий. Да. У тебя еще это на голове щит Капитана Америки. Щит капитана.
в лесу заканчиваем, да, еще темно, прикольно. Я поджигаю. Ты, по-моему, там сейчас его снесешь нахуй. Счет 3, готовы 3 фейерверка? Есть фейерверк, фейерверк. Фейерверк, фейерверк. С добрым утром! Ну, как утром, уже почти 2 часа. И посмотрите, что произошло. Прошло около 8 часов, да, с того момента, как мы тусили ночью на нашей полянке. И зима пришла. Просто мы не дождались одного дня, чтобы потусить в зимнем лесу. Но пофигу, и так кайфово. Сейчас поедем собирать там все то, что мы оставили. И потом, если снег не пойдет, то полетаем здесь на квадрике уже с красотой зимнего леса, зимней природы. Ну чё, вот что у нас с поляночкой произошло. Лёха, чё, кого? Чё Красиво. думаешь? Хорошо, что снега не было вчера. Ну, с одной стороны, да, с другой стороны, блин, было бы, конечно, интереснее. В общем, сейчас мы будем все это убирать. Вон тут полиэтиленчик, и тут наши все ковры, блин. Наверное, они все-таки сухие достаточно. Все, мы погнали работать. Скоро полетаем, наверное.